Это уже новый этап войны. Если все, что они вбросили в газеты, окажется правдой. Что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется. То есть Байдену будет нечего передавать Трампу? Не будет ни Байдена, ни Трампа. Ну что, пропагандисты нарешті відреагували на решение Байдена дозволити Украине бить далекобійною зброєю по Российской Федерации. І заявили, що цього ніяк не можна допустити. Бо ось до чого вони насправді готувалися і для чого почали так звану СВО. П'ять половиною, і сколько атомних електростанцій на Україні кожна ціною, якщо не в десятки, то в сотні мільярдів доларів. Це активи, за які стоїть воювати. Тому, коли йде за Україну, то це йде не, там, за православ'я, или не за наслідє там. Правильная Ленина или Ивана Ильина это все, как говорится, кроликом. А она ведется за атомную энергетику Украины, за месторождение под желтыми водами крупнейшее на территории Европы урановая, за мотор-Сич, за Южмаш, за Криворож-сталь, принадлежащий группе металла индийского. Ни одна бомба не упала, ни одна ракета на территорию криворож-сталь, хотя там ремонтируется вся украинская армия. В то время как Азов, сталь, принадлежащая. Привінівшомуся рінату Ахметову розіразісіна роз просто в щепки. Це до речі, путініст Максим Шевченко бовкнув зайвого настільки зайвого, що це відео одразу видалили навіть з Телеграм-пабліків. Щоправда, вже після того як його побачила, я. І ви, і це ще квіточки. Найцікавіше далі. Вітаю. Я Інна Набок. і це свіжий огляд російської пропаганди та абсурдних новин, які от вкотре переконують в тому, що Путін не збирається зупинятися, бо більше він продовжує вбивати мирних людей і підло та цинічно обстрілює саме цивільну інфраструктуру. А його посіпаки, тим часом відпрацьовуючи методичку Кремля. Продовжують стверджувати, що Росія атакує виключно військові об'єкти. Так, після вчорашньої страшної і кривавої атаки по Одесі пропагандисти почали масово писати, що удар було нанесено по гуртожитку з військовими, а не по звичайному багатоквартирному будинку з мирними людьми. Також вони дуже люблять версії, згідно з якими ми самі себе обстрілюємо. Як вам я от паралельно читаю про. А, а, очередной обстріл горловки, і що то я не віжу по цьому поводу размышлений про людей. Тим часом у рупорів бункерного і паніка через дозвіл України бити далекобійною зброєю по території Росії. Бо як тільки в мережі з'явилася інформація про те, що Байден таки дав дозвіл на удари, у брехливих московських студіях зібрався Шабаш. Нью-Йорк Таймс заявляет, что Байден разрешил Украине нанести удар по России с помощью американских ракет большой дальности. За два месяца до окончания полномочий президента, пишут эти журналюги, впервые разрешил украинским военным использовать систему, известную как атакам, для защиты своих войск в Курской области России. Ну, очевидно, сама формулировка абсолютно подлая. Свои войска на нашей территории. Здесь сразу несколько ловушек. Тут же Фигаро пишет, что, соответственно, разрешения на удары будут даны и французами, и англичанами. Ясно, они сейчас будут пытаться ломать и Шольца на Таурус. Вот что меня смущает во всей этой истории. Во-первых, мы хорошо понимаем, что никакого разрешения в УСУ Никакие американцы дать не могут, они могут разрешить сами себе. Несколько важных моментов, на которые еще хотел бы обратить ваше внимание. Валентин Баганов очень точно написал, не надо думать, что с командой Трампа это решение не было согласовано. В команде Трампа есть и откровенные ястребы, которые считают, что к миру надо идти через эскалацию. И за полтора часа обсуждения разных тем между Трампом и Байденом Украина тоже обсуждалась. И второй момент. Мы же видим, что большое количество бронетехники, которое было выдано украинцам, пока еще не использовано. И видим, что в последнее время Украина не использовала так активно западные ракеты, как делала до того. Значит, накапливают. Значит, планируют серьезную операцию. Что же, как видите, очень эмоционально и бурхливо на России отреагировали на эти новости. И, как всегда, не обошлось и без погроз. Тому кремлевские штуры снова размахались ядерным кайком. Мы с вами все видели Байдена. Очевидно, что он давно самостоятельно никаких решений принимать не может. Товарищ генерал-лейтенант, но ну это уже новый этап войны. Если все, что они вбросили в газеты, окажется правдой. Первое, самое главное. Согласно уточненной ядерной доктрины, Агрессия неядерного государства при поддержке ядерного государства есть прямая агрессия для Российской Федерации с правом применения нами ядерного оружия. Второе. На основании этого должна быть оперативная директива Генерального штаба и Верховного главнокомандующего. Первое. Военно-морского флота на выход подводных лодок стратегического назначения в районе боевого предназначения. Воздушно-космическим силам на расследование дальней авиации по боевым аэродромам 3-12 Главного управления Министерства обороны о поставке специальных боеприпасов и их установку на ракеты Х-55, на бомбардировщики Ту-160, 155 Ту Ракетным войскам стратегического назначения 4 о выходе в районы, позиционные районы пуска ракет. Есть у нас мобильная часть, есть у нас стационарная часть. Мобильная часть, она выходит. После этого, если у кого-то будет желание запустить ракеты атакам, скальп, штормшедова и что-то еще, я не думаю. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется. То есть Байдену будет нечего передавать Трампу? Не будет ни Байдена, ни Трампа. А далі алкодепутат Горульов заявив, що Росія має діяти рішуче. І навіть натякнув як саме. Чи вірніше, сказав прямим текстом. Ну, для початку я б от перекинув один або два дивізіони «Скандерів» в ядерному варіанті. В Анадарь. На пряму угрозу Аляски. Це вполне можна зробити дуже швидко нашої воєнно-транспортної авіації. Но в любом варианте решимость мы обязаны и должны показать. И пока усидит кремлевский ПК в московских студиях, Пидло продолжают брехать и заявлять «потерь нет». Они все время врут о том, что у нас гигантские потери. Посмотрите на ну, объективную. Вот, есть же объективный контроль. Если бы те могли хоть что-то предъявить, уже давно предъявили, а так одна сплошная болтовня. І тут сюрприз для Соловйова, і, хоч ці заяви не від нас, але тут ще й цікавіше, бо величезну кількість втрат окупантів підтверджують самі росіяни, тобто рідні тих самих не патерявшихся, в яких все за планом, многі ребята. Нас було три автобуси 108 вісім їхало з Волгоградської області з ІК, шторм в судьба майже всіх. Без вісті пропавши, 102 чоловіка. Без вісті пропавши, або ось ще із найсвіжішого з соціальних мереж. Я все промоніторила. Тож далі без моїх коментарів. Дивимося. Ми рослинники, воєннослужащих, вонський частина 52 562. танковий полк, 26, 47-я дивізія. Обращаємося к вам, уважаємий Владимир Владимирович, Андрій Ремович і Глеб Сергеєвич. просим вас о помощи нашим военнослужащим, подписавшим контракт в сентябре, а позже отправленных на боевое задание по Купянскому направлению в село Кисловка, где им был присвоен статус безвести пропавшей. Мы просим вас оказать помощь в эвакуации раненых или погибших наших солдат, а также возможность связаться с родными. Обращаюсь от лица моего дяди Медведева Валерия Александровича, воинская часть 52-562, пропавшего без вести 10 октября 2024 года. Обращаюсь с прошением оказать всяческое содействие в поиске эвакуации моего дяди из зоны боевых действий. Просим вас помочь вернуть наших родных и близких домой. Прошу вас оказать содействие в поиске эвакуации моего брата из зоны боевых действий. Просим вас вернуть наших родных домой. Обращаюсь к вам от лица моего сына Кувшинова Алексея Алексеевича, 2000 года рождения, воинская часть 525-62. С 24 октября 2024 года мой сын, считается пропавшим без вести. Прошу вас оказать всяческую помощь и содействие в организации поиска и эвакуации моего сына. Просим вас, окажите помощь в поиске наших родных и близких. Захаров Петр Николаевич, военная часть 52-562, без вести пропавший с 10 октября 2024 года, и далее о нем больше ничего не известно. Просим предоставить информацию. Что случилось? Ждем, просим посодействовать в эвакуации в направлении Кисловка. Очень много ребят пропало, никто про них ничего не знает. Помогите. Обращаюсь от лица моего брата Якушкова Алексея Михайловича, 21.09.79 года рождения. Военная часть 52562, позывной Шмель. Без вести пропавший с 15 октября 2024 года в районе населенного пункта Кисловка Купянского района Харьковской области. Обращаюсь с прошением оказать всякое содействие в поисках эвакуации моего брата из зоны боевых действий. Просим вернуть наших близких и родных домой. Мой сын Наумов Денис Михайлович, 1990 года рождения, в июне месяце заключил контракт, как, так как является патриотом нашей Родины, и отбыл 6 июля военную часть 712-89-2. Я знаю, что он во второй роте, как мне сказали. Он не вернулся с боевого задания в конце октября, 24 -го года и нигде не числится. То есть человек просто пропал. Как это вот так как такое вообще возможно? У них же, наверное, какой-то учет-то должен вести людей. Где человек? Звоним военную часть. Там ничего не говорят. В раненых его нет, в убитых его нет, пропал без вести его нет. Вопрос, а где находится тогда человек? В каком он статусе вообще? Как так возможно, что просто-напросто людей теряют, людей просто нет. Сколько же официально пропавших без вести? А этого никто не знает. Я уверен, что Министерство обороны тоже не в курсе. Наверняка в части ведется какой-то учет, но, блин, какой там учет ведется, учитывая, что не всех подразделений, конечно, я не могу огульно обвинять всех, но я знаю, включая собственный пол, сколько там мертвых душ. До речі, скиглять ниють знову й самі окупанти, які теж не задоволені тим, що путіну та й взагалі всьому вищому військовому керівництву Російської Федерації на них начхати. Тому вони вже теж не соромляться і показують та розказують, як насправді про них дбає Російське міністерство вбивств. это нам дали на четверти. колбаски дали, Вот так от Міністерство оборони. Помагає нам, обеспечивает едой. Вот, пожалуйста. Ти вот сухпаєш, чому сухпайок. Мы а вот це все ми покупаем. Дай Бог, однієї в магазин. Ну зато вот на четверых, на 10 днів. Кушайте на здоров'я, громадяни воєнних. Та підсумовуючи все це, я лише додам. На жаль, гарматного м'яса у Путіна все ще вистачає. Але і у нього, знаєте, ресурс не безкінечний навіть з північнокорейськими вояками. Море техники, просто море, оторванное дуло. Не очень советую без головы сюда приходить. І вже навіть ті, хто підтримували Путіна і навіть воювали та воюють за армію Російської Федерації, розуміють, що кривавий очільник Кремля веде Росію у прірву. Ба більше, дуже активний і проросійський зетблогер Поленков вже навіть не визнає Росію державою. Як вам ми розуміємо атмішення влади до всіх к нам, системи? Навіть, скажімо так, не власті, системи. Потому что кто у нас власти, даже сложно понять. Опять же, повторюсь, я всегда об этом говорю, что я Российскую Федерацию не считаю государством. В основе любого государства лежит идеология. И не суть какая-то. Коммунизм, монархия, как у американцев там великая американская мечта. Идеология. Это фундамент, на котором строится государство. У нас ее нет. У нас ее заменил даже не капитализм, а, я не знаю, какая-то дикая разновидность его капитализм бандитизма, что ли, где наплевательское отношение вообще к личности. И, в принципе, идеологии заменили вот, коммерческие интересы и экономическая целесообразность. Причем коммерческие интересы довольно-таки узкой группы лиц, которая живет за счет сверхдоходов, причем не от производства чего-либо, а за счет вот, распродажи ресурсов нашей Родины. Вот. И поэтому я считаю за Российскую Федерацию в закрытом акционированном обществе, где Путин несменяемый наш Генеральний директор заяви, звісно, цікаві, але щоб там не відбувалося в путінській армії, у нас і своїх з вами проблем вистачає. Тому підтримуйте Збройні Сили України, щоб вони якнайшвидше вибули окупантів з нашої рідної землі. Ну і нагадую, з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, тримайтесь і до зустрічі.